Приветствую вас, любители жизни за городом! Вы на канале Community, где мы продолжаем рассказывать про камины, печи и парные под спичку. В Ленинградской области зима. Время отапливать свои дома. Есть печи, которые устанавливают как основной источник тепла, а есть такие, которые ставят как резервное отопление, например, в помощь котлу. Сегодня мы вам покажем как раз такую печь. Идемте смотреть. Печь Community Лахтила из талькохлорида. Она установлена в деревянном бревенчатом доме в кухне-гостиной. Площадь помещения, которое она отапливает, около 40 квадратных метров. Но обратите внимание, здесь высокие потолки. Общий объем, который отапливает печь, около 200 кубических метров. Лахтилу выбирали как дополнительный источник тепла, в дополнение к теплому полу. Печь состоит из двух частей. Внутри нее находится чугунная топка, где происходит горение. Далее ее обрамляет корпус из теплоемкого камня – талькохлорид. Нагреваясь, топка отдает тепло камню, который далее мягко распределяет его по всему помещению. Кроме того, талькохлорид сохраняет тепло и после протопки остывает еще 4-6 часов. Плюс печи из камня в том, что у нее минимальная конвекция. Тепло распространяется в разные стороны равномерно, а не снизу вверх. На практике в помещении находиться комфортнее, и его нужно реже проветривать. А еще алахтилу не обжечься. Камень нагревается до 70-80 градусов. Сегодня мы взяли с собой пирометр, давайте это проверим. Если у вас стоит такая печь, вы можете не волноваться, что об нее обожгутся дети. Невысокая температура корпуса позволяет ставить печь близко к стене. Здесь всего лишь 12 сантиметров. А вот сзади печи обязательно нужна термоизоляция. Здесь ее совсем не видно. Как вы думаете, почему? Пишите ваши варианты в комментариях. Для отвода дыма установлен сэндвич-дымоход «Магма». Это нержавеющие трубы с изоляцией толщиной 50 мм. Труба уходит вертикально вверх, прямо в крышу. Напомним, прямая конструкция дымохода обеспечивает самую хорошую тягу и работу печи. Печь Community Лахтила мы установили под спичку, от выезда мастера на замер до первой протопки печи. А если вас интересует монтаж камина, печи, банной печи, барбекю, обращайтесь в нашу компанию Community. У нас несколько салонов в Санкт-Петербурге, группа ВКонтакте, страничка в Инстаграм. Мы делаем бесплатную 3D-визуализацию проекта и даем гарантию на наши работы до 5 лет. Ваше мнение об этой печи пишите в комментариях. Подписывайтесь, ставьте лайки, задавайте свои вопросы. Впереди еще очень много интересных объектов. А с вами была Юлиана. Пока-пока!